у родителей есть периодически проблемы с детьми. Одна из самых первых плохих привычек – это называть это проблемами. Если в голове переставить, сразу перемотать это на следующую ступень скрипта по решению сложностей этих, то это называется задача. И если сразу называть это задачами, то вы сэкономите 30% своих нервов, а некоторые и все 99%. Как только вы обнаружили тестовую ситуацию с детьми, про тестовые ситуации смотрите в моих других видео. Тестовая ситуация – это ситуация, в которой требуется ваше включение, ваша энергия и выход из этой ситуации в более оптимальном варианте. Если тестовая ситуация, или как в народе говорят, проблема повторяется, значит человек, который в нее попадает, просто не подключается в нее в виде автора, в виде решателя. Скрипт выхода в позитивное родительство всегда звучит так. Если созревает какая-то проблема, из проблемы делаем задачу, из задачи ищем решение, и на 4-м этапе мы проверяем на экологию, на будущем. Мы проматываем и смотрим, как в будущем эта история, если я вот это решение применю, и смотрим, как оно будет работать сейчас, через полгода, через год. Если это решение улучшает все, то оно прекрасно. И мы в него верим, и мы на него полагаемся, рассчитываем и давим педаль газа. Если это решение хорошо сейчас, но через какое-то время будет уже нет, ну, например, я сейчас завяжу ему эти шнурки, начну сама завязывать, но гипотетически в будущем нет, тогда мы ставим себе срок, сколько времени это решение оптимально, через какое время нам надо пересмотреть это решение. Но теоретически скрипт простой. Проблема. Перевод проблемы в задачу, решение задачи с помощью своих ресурсов. То есть никто вам не скажет правильного ответа на решение вашей задачи с ребенком. Потому что это ваш ребенок, это ваш характер, это ваша семья. Больше, чем у вас составляющих для решения этой задачи, нет ни у кого. И мало у кого есть желание сидеть и вникать по правде в исходные вашей задачи. Поэтому в основном это или родственники, которые наметали как будто бы понимание, что там у вас за задача, или там близкие, или друзья, или просто советчики, которым очень нравится решать чужие задачи, а в своих жизнях у них очень мало прогресса. Знаете почему? Потому что там риск своими жизнями и своей ответственностью. А тут чужой, можно насоветовать, а там сам разгребет. Так вот, когда мы выбрали уже задачу, например, ребенок не собирает носки. Они у нас валяются по всему дому и триггерят бедную маму, ежедневно ее полоскает каждый раз от вида какого-нибудь носка, чистого или грязного. Бывает такое? Я думаю, что да. На месте носков может быть вещи, могут быть стол неубранный, может быть продукты в комнате у ребенка. Я вам сейчас хочу дать именно вот чистый скрипт. Попробуйте его приложить на вашей ситуации, и глядишь, некоторым не понадобится моя помощь. Я озвучиваю то, что не нравится, как проблему, если она у меня так звучит. Дальше я озвучиваю то же самое, как задачу, называя это задачей и переключая свой мозг на то, что нужно решение. И ставлю себя главным исполнителем по этой задаче. Не ребенка, потому что если бы у него были ресурсы для того, чтобы эту задачу решить, или потребность, наверное, он бы ее как-то решал. Но, скорее всего, это будете решать вы с помощью него как функции. То есть X будете подставлять, ваш ребенок это X в этой задаче. Когда мы это сделали, мы идем на следующий шаг, мы прописываем, как эта история при нашем таком решении оптимальном, что мы придумали, например, с носками. Что не так? Как задача. Я хотел бы что? Какой ответ мне должен сойтись? Чтобы было 8, что нужно сделать? Я смотрю, в чем действительно проблема. Не как у других, а как у нас. Мой ребенок, предположим, не доносит носки, потому что он раздевается в ванной, а потом у него они выпадают из фокуса зрения. Носки часто валяются в ванной на полу. И иногда решение
проще, чем вы думаете. Иногда не нужно ребенку мозг перепрошивать. Иногда можно просто в ванной поставить на этом месте корзинку для всех грязных, например, носков там или вещей, которые люди с себя снимают, а потом в конце дня эту корзинку убирать. Иногда это может быть галочка, где ребенок, скрипт у ребенка прошить. Например, снял вещи, сложил в стопочку, потом забрал. То есть это сложнее, да, это надо будет повторить, это будет зависеть от того, насколько он восприимчив. Но эта история также решается, если задача поставлена. То есть его можно приучить. Если вы... И дальше вы садитесь и думаете. Первое. На будущее, на экологичность этого решения. Если я сейчас ставлю корзинку и приучаю их, что они собирают в корзинку, поможет ли мне это и им? Если корзинка в вашей голове и сейчас, и завтра хорошо работает, нормально и окей, то вы тот самый адекватный родитель, который из проблемы сделал задачу и решил ее. Если вы ставите задачу, что ребенка самого один-единственный, все 8 ничего плохого не делают, а этот один кидает свои носки. Значит, это проблема чисто конкретно с этой личностью, у которой сложности, например, с концентрацией. Тогда вы приучаете уже не про носки у вас задача, а про приучение ребенка к последовательности. Встал, вышел, победил. Ключи, деньги, документы на пороге. Скрипты. Снял, положил, убрал. И повторяйте до тех пор, пока у вас не появится тот результат, который уже опустится в тело. У ребенка, естественно. Так вот, с носками, как вы понимаете, может быть вариантов решения проблемы от 1 до бесконечности. Все будет зависеть от вашей смекалки, от вашего умения это все привнести в жизнь, от того, как дети восприимчивы, от того, насколько у них тоже смекалка и умения работают. И даже вам не нужны эти 100, вам нужен всего 1, но работающий. И в конце мы проверяем на будущее, на экологичность. Если ребенок этому научится, будет ли это хорошо для меня, для него, для всех. Если ему эта привычка послужит базой для многих других привычек, которые в его жизни могут быть. Например, не забыть ключи, не забывать документы, не забывать вещи свои в шкаф убирать. То мы с удовольствием прошиваем эту привычку, не паримся насчет того, что эта история нам сейчас жмет, потому что мы делаем ее на вырост, и вкладываем и инвестируем в себя в это. И потом собираем плоды, пожинаем, хлопаем в ладоши, когда у него получилось. Обязательно не забываем его похвалить и заметить, что у него в этот раз все-таки это получилось. О, слушай, как рада я, слушай, ты вещи убрал, молодец, круто, без иронии, без сарказма. Все, ребят, вот на самом деле во всей этой истории, во всем этом скрипте, где из проблемы делаем задачу, из задачи делаем себя исполнителем, и после того, как наше решение найдено, прошиваем его и проверяем до этого на экологичность, на то, что оно реально во благо, ну, чтобы не давить на газ там, где мы какую-нибудь дичь придумали. Когда мы начинаем думать, что на нашу задачу где-то в книжке в конце есть правильный ответ, как конкретно нашего ребенка мотивировать, как конкретно нашего ребенка наказать, если он там зашел за все линии и сделал вещи, которые нельзя было делать. Не ходил в школу полгода и врал, и прятал дневник, или там исправлял оценки. Что угодно. У кого что считается захождением за правила, сейчас в наше время очень огромный выбор вариантов проживания жизни. Вот снимите эту тревожность, которая сейчас царит в мире, где мы все имеем огромный доступ к информации других семей, других мнений. И из-за этого у нас идет постоянное внутреннее метание, правильно ли я делаю. Правильно ли ты делаешь, уже неправильный вопрос. Нету этого чувака, который сидит, даже если он психолог, и вы их поставите 10 человек между собой, поверьте, 50 на 50 будет стенка на стенку. Один скажет, что можно ребенка стрессом воспитать, например, сделать жестко и это наказание протащить. А другой скажет, ни в коем случае. И они друг с другом могут до крови столкнуться. Один будет своим примером говорить, я так делаю, а другой будет говорить, я так не делаю, у меня хорошо. А другой говорит, а я так делаю, у меня хорошо. И вы
в этой всей их баталии не поймете, за кого быть, если вы внутри себя не прислушаетесь, какой вы, вам как хочется быть. Потому что в этой жизни на самом деле мы воспитываем разных детей. Ребят, мы воспитываем разные личности, не одних и тех же цыплят-бройлеров, а, во-первых, вы сами не цыплята-бройлеры. Я сейчас говорю конкретно с тобой, и я тебя не знаю, я не могу тебе сказать, можно наказать твоего ребенка или нельзя, потому что у тебя может быть ребенок сверхэмпатичный и сверхэмпатийный и тактичный, интеллигентный, у которых по темпераменту, по их очень огромная склонность хапать эти тревоги, проблемы и чужие даже эти травмы, как их называемые. А чужие в плане того, что он даже не присутствовал внутри этой ситуации, он просто ее хапнул как травму. Кто-то кому-то по шапке дал, а я рядом смотрел. Или там котенка сбили, я рядом смотрел, все, нахватался этих травм, как не знаю что. А некоторые участвуют в этом, их сами кого-то бьют, их бьют, они этих котят там, не знаю, мучают, там что угодно делают, а у них нет травмы, у них есть свои приколы в жизни, их темперамент, это другой ребенок. И какой лично у тебя, я понятия не имею. И никто не имеет. Вот из тех, кого ты слушаешь в интернете, 90% не ссылаются на контекст, какой ребенок. Большинство говорят, с ребенком так нельзя. С каким ребенком? С этим можно, с этим нет. Алло, вот в чем прикол. Начните фильтровать. У вас 2 разных, 3 разных ребенка может быть в семье. И с одним можно, а с другим нельзя. Адекватность включайте. И начинайте полагаться на авторство своего воспитания. И единственная ошибка, которую делаете родители в большей своей степени, это вы это авторство просто боитесь присвоить, потому что вы себе не верите. В себя не верите. И когда вы в себя не верите, у вас начинается тревога, внутренние качели, и вы то тиран, то вы жертва, то вы просите прощения у этих детей в соплях, то вы наказываете их как адский демон. И вот эти все качели, вот они не нужны ни вам, ни детям. Вот это точно не надо. А все остальное, посмотреть, этого можно по-своему жестко к нему относиться, потому что он сам изнутри жесткий. Он изнутри может продавить кого угодно. И если он такой, то с ним и надо границы эти такие ставить. И мягким быть ровно тогда, когда у вас близость, когда тепло. Но не когда у него запрос на границы. А когда мягкий ребенок постоянно с вами, его надо ставить тоже периодически в ситуации, где он будет прокачивать свою жесткость, где ему надо будет, слово «надо» понять внутри себя, просто что-то сделать через свою силу воли, изыскать в себе силы, найти в себе ресурсы, потому что в этой жизни вот кто уравнитель. Вот кто уравнитель, не реклама наша и не наши эксперты. Наша жизнь уравнитель того, какое универсальное должно быть у нас воспитание наших детей. Потому что они все окажутся так или иначе в тестовых ситуациях. И если вы слабенького ребенка, эмпатийного и такого не научите в этой ситуации стойкости, определенным методом защиты, находить их, решать из проблемы делать задачу, ему будет плохо и несчастливо. И если вы стойкого, сильного ребенка не научите не давить, быть лояльным, гибче быть, адекватнее в ситуациях и также делать из проблемы, и не создавать эти проблемы, или делать из них, из созданных проблем задачи, тоже ему это никогда не помешает. Вот вам проверка на экологичность. И вот вам ваше успокоение в этой ситуации, где вы, а я правильно делаю или нет? Правильно ты делаешь, если ты только не делаешь трэш, который называется «я не знаю, что я делаю». Как только ты принял решение и стратегически посмотрел в будущее, и оно подходит, делай. Делай. Единственное, залог этого, что это хорошее решение, это то, что ты сел и о нем подумал или подумала. Действительно осознала, что ты делаешь, обдумала это, стала автором этого решения и воплотила его в жизнь. Вот желаю всем таких родителей, которые смогут это делать.